Всем привет! Значит, все время обслуживаю у жены машину. Такая проблема. Тормоза скрипят, передние колодки хуже, чем на УАЗике. Демонтаж колодок я снимать не стал. Думаю, все понятно. Вот такие колодки у них используются. Вот. Кому надо, получается, вот номер их. Сейчас фокусируется. Угу. Что предлагаю сделать? Насечки пропилить на двух колодках и с этой стороны нанести смазку МС 1600. Думаю, должна помочь. Ну все, приступаем к работе. Так, ну вот, такие пропилы мы сделали. Теперь наносим смазку на внешнюю сторону и ставим обратно. Поехали. Так, ну все, смазку нанесли. Значит, еще пару слов АвтоВАЗу. Я над вами, ребята, в шоке. Где-то вы делаете супер-мега надежно, а где-то не очень. Значит, направляющая суппорта крепится к суппорту вот таким болтом. В чем фишка? Вы нанесли сюда фиксатор резьбы. Мне, во-первых, надо сейчас пройти резьбу, будет почистить. Так вы еще дополнительно пластиночку поставили. Плюс это все у меня дело закисло от соли. Я просто вас вспоминал, когда откручивал его. Позиция-то не очень удобная, под крылом там ползать. Ну ладно, главное, все снял, все разобрал. С противоположной стороны делаем аналогично. Всем спасибо за просмотр, до встречи в следующих видео.